моем случае колодки не заливались смазкой, они просто стали скрипеть. Для дисковых тормозов это иногда нормально. То есть, если вы, как я, например, летаете по грязи, вы ухреначиваете в какой-то песок, болото, глину, то в любом случае на колодках появятся каверзны. Они притрутся, и колодки, тормоза начнут скрипеть. Причем скрипеть они начнут не только в дождь. В дождь скрипят дисковые тормоза, это нормально, не стоит париться. Скрипеть тормоза начнут просто при обычном торможении. Как это убрать? Еще раз напоминаю, что у меня колодки не были, на них не попадала смазка. Ну, то есть, может, там в лужах какой-то бензин, но ничего критичного. Но все равно перед обработкой я их обработаю вот специальным обезжиривателем. Если присмотреться, вот видно каверзины от песка, видимо, который попал. И чтобы колодки не скрипели, надо это все немножко обработать. Износ колодок слабый, но ямки глубокие. Чтобы убрать скрип, нужно поработать. Вот, обезжирили. Протираем также этим всем руки, чтобы, когда будем брать колодок, не пачкать их. Соответственно, руки у меня сейчас обезжирены, я могу без всяких перчаток брать колодки. Но как бы если у вас априори там вы знаете, что жирные руки, лучше, конечно, в перчатках работать. Нужно обработать еще также ротор, я сейчас об этом скажу. Следующий этап – убрать основные ямки. Идеально для этого подходит К100, но у меня нету сотки, у меня есть 150-ка. Циферки значит зерно на шкурке. Чем циферка больше в сторону нуля, тем грубее шкурка. Больше сотки использовать точно нельзя. Меньше сразу, вот у меня второй ход, это 800-ка. Ну, как бы это слишком мелко, чтобы убрать вот глубокие каверзины здесь. Поэтому мы кладем шкурку и круговыми движениями, это очень важный момент, ни в коем случае не вперед-назад, ни влево-вправо. Именно круговыми движениями нужно стирать поверхность. Теперь берем 800-ку. Вообще рекомендуют 1000, но мне кажется, что 1000 это слишком мелкое, поэтому я использую 800-ку. И дошлифовываем. Делаем поверхность гладкой. Все, колодки готовы. Теперь вам нужно точно так же обработать ротор. Но ротор не рекомендуется обрабатывать 150-й. Ее нужно сразу 800-й или 1000-й. У меня сейчас ротор не снят с колеса. Я буду делать это на коленке, не буду показывать. Но принцип тот же самый. Круговыми движениями нужно обработать ротор. Сначала обезжирить, а потом круговыми движениями обработать ротор. Если же у вас на колодке попало масло, ротор нужно обезжирить очень качественно, обязательно обработать и прожечь. То есть сделать все то же самое, но перед тем, как вы будете обрабатывать шкуркой, ротор и колодки надо выжечь. Для этого вам нужна либо газовая горелка, либо газовая плита. Зажигалка для этого не подойдет. Учтите это. Берете просто и прокаляете колодки и ротор на тепловой нагрев, короче, просто выжигаете смазку. Есть недостаток у этой системы. Колодки, они имеют свойства немножечко пористого металла, и смазка в любом случае останется на колодках, и тормозить они будут хуже. Поэтому, если у вас кто-то намазал колодки смазкой, поменяйте колодки, целее будете. Ротор можно спасти.